Всем здравствуйте! Сегодня я хочу показать, как вязать вот такого зайчика. Он вяжется совершенно несложно. Каждый ряд я покажу, как вязать, потому с этим справится даже новичок. Вот и измеряем нашего зайчика. Его длина где-то вот 10,5 сантиметров. И самая широкая часть, там где туловище, это 6 сантиметров. Такого зайчика можно использовать как аппликацию в одежде. Также можно сделать гирлянду, то есть связать несколько таких зайчиков и соединить их с помощью ленты или нитки. Или если вот связать две одинаковые детали, их соединить, вот так сшить, и можно наполнить наполнителем. Тогда получится такая вот мягкая игрушка. И приступим вот к вязанию такого зайчика. Вязать зайчика я буду из детской акриловой пряжи Taнако Super Baby в 50 граммах 180 метров. Цвет 236. Крючок я буду использовать 2,5. Схема этого зайчика, вот она взята из интернета. Как вы видите, я ее вот нарисовала на листе бумаги, и каждый ряд мы с вами разберем, как его вязать. Значит, вот в первом ряду нам нужно сделать 3 воздушные петли для подъема и провязать 8 столбиков с накидом. Сделали кольцо. 1, 2, 3 воздушные петли и провязываем 8 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Колечко затягиваем. Так, соединяем. Вот, это мы с вами провязали первый ряд. Теперь смотрим, во втором ряду снова 3 воздушные петли, и в каждый столбик предыдущего ряда мы должны провязать по 2 столбика по прибавлению. 1, 2, 3 воздушные петли для подъема. И вот первый столбик, в него мы провязываем по прибавлению. Вот 1. И сюда же провязываем второй столбик. Снова 1. И в этот же столбик провязываем второй столбик. И так вяжем до конца. Во втором ряду у нас получится 16 столбиков. И вот в конце, там где у нас воздушные петли, соединяемся соединительным столбиком. Теперь переходим к третьему ряду. В третьем ряду набираем 3 воздушные петли для подъема. И далее в первый столбик прибавка 2 столбика, в следующий вяжем 1 столбик, снова прибавка 1 столбик. И так будем чередовать до конца ряда. Вот 3 воздушные петли для подъема. Теперь прибавка 1 столбик, и сюда же провязываем второй столбик. То есть из одного столбика вывязываем 2. В следующий столбик провязываем 1 столбик, и далее повторяем наш раппорт, чередуем вот 1 столбик и второй. Это прибавка, в следующий 1 столбик. И так будем чередовать до конца ряда. Вот прибавка, в следующий 1 столбик. Итак, в третьем ряду у нас получится 24 столбика.
Теперь переходим к четвертому ряду. В четвертом ряду набираем 3 воздушные петли для подъема. В первый столбик прибавка, из одного вывязываем 2 столбика. Далее вяжем вот 2 столбика по одному. И опять вот чередуем этот наш раппорт до конца ряда. Прибавка, 2 столбика по одному. Вот 3 воздушные петли для подъема. Теперь прибавка, то есть из одного столбика вывязываем 2. Теперь 1 столбик и в следующий тоже 1. Это наш раппорт. Далее 2 столбика, то есть из одного вывязываем 2 столбика. И теперь повторяем 1 и 1. И вот так чередуем до конца ряда. И в четвертом ряду у нас получится 32 столбика. И вот в конце четвертого ряда я решила, что добавлю еще вот 1 столбик, там, где мы провязывали воздушные петли. И теперь вот замыкаю в ряд. Вязание само может немного скручиваться, но потом, после того, как мы полностью свяжем зайчика, эту деталь вот зайчика мы пропарим утюгом, и тогда вот сохранится вот такая вот ровная форма у зайчика. Вот так. Теперь переходим к вывязыванию головы. Вот нужно набрать 3 воздушные петли и провязать вот из одного столбика 2, вот 1, 2, 3, 4 раза. 1, 2, 3 воздушные петли. И далее вот 1 прибавка. Теперь вяжем 2 прибавка, 3 прибавка и 4. Это вот мы провязали первый ряд в голове, головы зайчика. Теперь вяжем второй ряд. Нам нужно набрать 3 воздушные петли и провязать вот по одному столбику. 1, 2, 3. Разворачиваем вязание, так как мы вяжем поворотными рядами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и последний 8 столбик воздушные петли. Вот снова разворачиваем вязание и теперь будем вязать вот ушки у зайчика. Набираем 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, и во вторую воздушную петлю от крючка провязываем столбик без накида, а далее вяжем вот 1, 2, 3, 4, 5 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. Теперь 1 столбик мы пропустим, а вот через столбик сделаем соединительную петлю. Вот у нас одно ушко. Теперь соединительными петлями 1 петля, проходимся по голове, 2, 3 и вот
четвертая, и из четвертой начинаем набирать 7 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Во вторую воздушную петлю от крючка столбик без накида. И теперь вяжем столбики с накидом. 2, 3, 4 и 5. Один столбик пропускаем, и там, где воздушные петли для подъема, делаем соединительную петлю. Вот 2 ушка провязали. Теперь нам нужно полностью обвязать всего зайчика столбиками без накида. И вот так по краю будем обвязывать столбиками без накида. Там, где вот переход от головы к туловищу, я делаю соединительную петлю. И в столбик, там, где туловище, провязываю столбик без накида. И вот таким образом обвязываем полностью столбиками без накида вот до того места, откуда мы начали обвязку. И вот теперь дошли до ушек и тоже обвязываем ушки. В каждый столбик провязываем по столбику без накида. Вот когда дошли до вершины, в самую верхнюю воздушную петлю мы провяжем 3 столбика. 1, 2, 3. Это для того, чтобы был красивый поворот и ушко у зайчика не было стянутым. И по обратной стороне тоже продолжаем вязать столбики без накида. Вот провязали до последнего столбика. И теперь вот там, где у нас был соединительный столбик, я тоже делаю соединительный столбик. И теперь продолжаю вязать вот столбики без накида. Здесь делаем тоже соединительную петлю. И повторяем так же само обвязку ушка, как мы с вами обвязывали вот первое ушко. И вот я распарила нашего вот зайчика, вот эту вот деталь. Как вы видите, все края ровненькие, у ушки все ровненькое. И зайчики имеют очень красивую форму. Теперь вот у меня есть такой помпончик, я его покупала. И его можно пришить. И вот будет так, как хвостик у этого зайчика. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!